Луна ярко освещала дорогу на Лордорон. Были отчетливо видны сломанные повозки на обочине, разбитые бочки, ящики. Когда все началось, торговцы, не особо мешкая, покинули свои обозы и бросили товар на пути. Деньги деньгами, а жизнь дороже. Чем не преминули воспользоваться мародеры. Эта масть, похоже, не боится ничего. Ни мести потревоженных духов этих лесов, ни восставших мертвецов. Сквозь мощенные камни пробивалась трава, а местами молодые деревья. Казалось, время замерло в этом месте, и на много миль вокруг не было ни одной живой души. Но сегодня было все иначе. Вдоль дороги, прячась за кусты и телеги, двигался человек. Шел он медленно, опираясь на палку, прихрамывая и иногда падая на землю. Отдышавшись немного и собравшись силами, он вновь вставал и продолжал свой тяжелый путь. В лунном свете было видно его изможденное лицо, заросшее бородой и спутавшиеся от грязи космы волос. Кольчуга и багровые доспехи выдавали в нем военного человека. Плечо перетягивала грязная тряпка, из-под которой сочилась кровь. «Трусы, жалкие трусы!» — бормотал он себе под нос. «Как они могли бежать и бросить меня тут одного?» Человек, задыхаясь, закашлял. Солдат пытался заглушить внезапно накатившийся приступ кашля, сдерживающий изо всех сил. Ясно почему. Кроме патрулей отрекшихся, в этих лесах таилось множество других опасностей. Когда-то границы этого королевства надежно охранялись, охотники регулярно патрулировали окрестные территории, чтобы дикие звери не нападали на торговые караваны. Но сейчас заниматься этому было некому, да и нынешние новые жители Тересвали были куда опаснее голодных хищников. Пустые леса привлекали к себе множество тварей, и, похоже, одна из них не заставила себя долго ждать. В кустах раздался едва слышный шорох, и свет луны упал на серую морду лесного волка. Зверь наблюдал за раненым путником неизвестно уже сколько времени, осторожно подкрадываясь со спины и не выпуская его из вида ни на минуту. Жертва для него была трудная. Вероятно, он бы не осмелился в другое время на нее напасть. Сам он уже был не молодой, но чувство голода затмило весь страх, а запах крови лишь подогревал звериную жажду. Старый волк понимал, что его цель слаба и не протянет долго. Ему оставалось только выждать, когда она окончательно выбьется из сил, и с легкостью прикончить. Человек медленно продолжал идти. Ноги предательски подкашивались, силы были на исходе, глаза закрывались от усталости, и хотелось просто свалиться на траву и уснуть. Но он знал, что времени на его стороне, и нужно было во что бы то ни стало двигаться дальше. Раненое плечо горело нестерпимой болью, и, что самое страшное, подступал жар лихорадки. Еще немного, и можно было бы не надеяться на помощь. Внезапное чувство тревоги заставило остановиться. Путник обернулся. Глаза, привыкшие к темноте, разглядели в нескольких шагах от себя зверя. Волк стоял оскалившись, глаза отражали яркий лунный свет и смотрели на солдата, как будто даже не моргая. «Вот оно, значит, как. Ну что ж, похоже, это мой конец. Немного не так я его представлял, но, похоже, судьба, выбирая мою смерть, забыла поинтересоваться у меня». Солдат поднял голову и взглянул в глаза зверя. «Дружище, чтобы тебе сегодня пообедать, придется потрудиться». Он вынул из-за пояса топор и крепко сжал рукоятку. Хищник как будто с насмешкой посмотрел на оружие и медленно начал приближаться. Человек замахнулся, но в плече раздалась такая сильная боль, что в глазах потемнело, и он сделал шаг вперед, упал, казалось, потеряв сознание. Зверь, довольно фыркнув, приблизился к воину. Голодная морда зависла над беззащитной шеей. В месте, которое не прикрывала кольчуга, заманчиво пульсировала кровяная артерия. Несколько капель слюны упали на багровые латы. Неожиданно с восточной стороны леса послышался голос и стук копыт. Волк насторожился и увидел, как из-за холма выехали всадники, выстроившиеся в походную колонну, и направились в его сторону.
Хищник не стал дожидаться развития событий. У старого волка было достаточно опыта, чтобы понимать, промедление может стоить ему стрелы в брюхо вместо обеда. Поджав хвост, он большими прыжками понесся в лес и скрылся в густой чаще. Всадники приблизились, один из дозорных, освещающих дорогу, заметил тело на земле и сделал знак остановиться. Молодой воин обнажил меч и подошел к телу. «Смотрите, братья, это же один из наших!» — крикнул всадник. «В самом деле? Кто же это?» Воин убрал меч, поднес факел к лицу и изумленно воскликнул. «Не может быть, это же Реган!» «Ты уверен?» Еще один воин спешился, осмотрелся вокруг, убрал меч в ножны и подошел к телу. «Урвин, посмотри внимательно. Разведчики вернулись и сказали, что он погиб по похоронному звону. Как он мог тут оказаться?» «Да он, без сомнений, мастер Изелен. Взгляните!» Всадник снял с пояса лежащего человека молитвенник и протянул мастеру. «Да, действительно. Он мертв?» Изелен задумчиво повертел потрепанную книгу в руках и положил в дорожную сумку. «Надо сжечь тело, пока чума не сделала свое дело». «Нет, он дышит, хоть и выглядит ужасно. Похоже, ему здорово досталось». Мастер Изелен встал и жестом указал сопровождающим. «Положите его на лошадь и возвращаемся. И внимательнее глядите по сторонам. Кто знает, может, это ловушка. Не хватало нам на засаду нарваться». Солдаты бережно приподняли Регана, усадили на лошадь и выдвинулись на восток. Группу замыкал Урвин. Он ехал последним и размышлял. С одной стороны, Регану повезло, что мы его нашли. Не окажись мы здесь вовремя, кто знает, что могло случиться. Но для раненого паладина еще не все закончилось. Ему по приезду придется пообщаться с инквизиторами, которые не очень-то доверяют таким чудесам спасения. Мертвецы из Брила коварные и хитрые, ждать от них можно что угодно. Спустя несколько часов колонна выехала из леса, и взору открылся холм, на котором стояла крепость из белого камня, одиноко возвышающаяся на вершине. С неприступных стен за колонной внимательно наблюдали меткие лучники. Солнце уже начинало вставать и заиграло своими лучами на алых знаменах, украшающих стены. Остроконечные шпили монастыря сменили серебряный блеск луны на золотой, а тени, скрывавшие это забытым богом место, постепенно отступали. Где-то далеко в лесу, едва слышно, раздавался протяжный волчий вой.